Ну что ж, в день праздника, когда многие уехали за пределом Киева, мы продолжаем вникать в Слово Божие. И сегодня будем говорить дальше о той проповеди, которую мы начали в прошлое воскресенье и прошлый четверг. И, наверное, мы его продолжим еще не одно служение. Это слово, но как действует дух обольщения. Это было первое, было четверг. И сейчас мы продолжаем его. Как действует дух обольщения. Особенно в этот день победы важна эта проповедь. Потому что именно через дух обольщения Гитлер смог уничтожить умное количество людей. 50 миллионов людей погибли от заблуждения одного человека. Вот что значит, когда мы равнодушно относимся к этой теме, или когда мы вообще его игнорируем или не обращаем внимания. Разрушение приходит из-за заблуждения, которое существует, из-за духа заблуждения. Смерть приходит не только к личностям, индивидуальным людям. Приходит уничтожение, истребление, смерть, предательство. Но смерть и уничтожение, массовое уничтожение, массовое убийство приходит, когда мы закрываем глаза на заблуждение. Или когда мы недостаточно умны, чтобы увидеть, заметить заблуждение, и чтобы заблуждение остановить вовремя. Заблуждение – это то, что заставило Гитлера говорить, что их нация, ария или что там, арийская, лучше всех другие нации. Мы с вами сегодня уже понимаем, что это заблуждение. Но на то время миллионы людей верили, что это правда. Вы знаете, почему миллионы людей верили, что это правда? По тому пункту, который мы говорили в прошлый четверг. Четверг, когда мы говорим, что заблуждение всегда основывается на счастье истины. На какой-то счастье истины. Заблуждение – это не то, что с рогами одевают, это не дьявол одеты врагами, которые говорят, вот я заблуждение. Нет. Заблуждение приходит, какое слово я ищу? Незаметно, как заувалированное, и приходит хитрым образом. Так что большинство людей, у кого нет чистого сердца, и у кого нет любви к истине, вообще не способны это заметить. Наоборот, они начинают себе бить в грудь, что именно они правы. И именно у них сверх какой-то откровение, которое другие не имеют. Они имеют какой-то ключ истины. Они имеют какой-то эксклюзивное истина, которое никто больше не знает. И вот на этом чувство превосходства и эксклюзивности попадаются люди, и порой не один, не два, не три, а целая масса людей. И это просто разносит людей как торнадо. И зачастую, если это не остановить, оно может распространиться так, что оно целую нацию или целые страны даже попадают под это. Допустим, почему у Гитлера было такое заблуждение? Потому что было основание. На то время Германия была самая сильная страна экономически и военной мощи в Европе. И когда у тебя есть превосходство в чем-то, ты начинаешь думать, что может быть так и есть. Может быть все остальные глупее нас. Может быть так и есть. Может быть мы созданы особенным образом. Да, есть какая-то истина в этом, что у немецкой нации были особенные способности, но у других наций тоже. Это вторая сторона истины. У другой нации, у каждой нации есть что-то особенное, и которое присуще только этой нации. У каждой нации есть что-то свое
преимущественное, где у них есть превосходство над другими людьми. Но это не значит, что только у вас есть эксклюзивное что-то. И на основании этого можно говорить, что остальные все должны то ли вам служить, то ли быть рабами, или порабощены вами и так далее. То есть очень важно, друзья, чтобы мы знали, как действует дух заблуждения. Я даже вам больше скажу, что в Германии в то время даже были пасторы и проповедники, которые попадали под этим суждением, под этим заблуждением, которые говорили и твердили той же самой доктрины, которые твердили самые отъявные нацисты. Они поддерживали Гитлера. Вы знаете почему? Я лично, когда я об этом слышал, я думал, не может быть. И я думал, скорее всего, туда попадали такие верующие или пасторы, которые невозрожденные. Может быть, как католические какие-то или православные, которые не пережили, не такие, как мы, только невозрожденные. Что невозможно, чтобы возрожденный человек. Или пастора попадали. Но когда я начинаю читать историю, Боже, мама мия, Боже, помоги. Помилуй, Господи. Это заблуждение вошло даже в семьи пасторей евангельских церквей, которые говорят, что без крещения Духа Святого вы не можете увидеть Господа, без спасения. То есть заблуждение, оно заблуждение везде. Поэтому очень важно, чтобы мы знали, как действует духа заблуждения. И заблуждение, если она может так обмануть даже умных людей, ученых, не глупых людей, а образованных людей, еще и верующих, чистых людей, значит, нам надо смотреть, как это действует, этот дух. Мы уже говорили в прошлый раз, что это не ко всем может прикоснуться заблуждение. Даже если вся страна идет за этим заблуждением, все равно есть люди, которые имели настолько сильную любовь к истине, что они не допустили это заблуждение в свою жизнь. Благодаря тому, что они возлюбили и полюбили истину настолько. Мы это уже говорили в четверг. Теперь открываем Бытие, книгу Бытие, 3 глава, с 1 по 7 стихи. Мы там и остановились в прошлый раз. Хорошо, пока вы там разберетесь, я буду считать. Бытие, 3 глава, с 1 по 7 стихи. Змей был хитрее всех зверей полевых, которые создал Господь Бог. И сказал змей жене, подлинно ли сказал Бог, не ешьте ни от какого дерева в раю. И сказала жена змею, плоды дерев мы можем есть, только плодов дерева, которые среди рая, сказал Бог, не ешьте их, и не прикасайтесь к ним, чтобы вам не умереть. И сказал змей жене, нет, не умрете. Но знает Бог, что в день, в который вы вкусите их, откроются глаза ваши, и вы будете как боги, знающие добро и зло. И увидела жена, что дерево хорошо для пищи, и что она приятна для глаз, и вожделенна, потому что дает знание. И взяла плодов его, и ела, и дала также мужу своему, и он ел. И открылись глаза у них обоих, и узнали они, что ноги, и сшили смоковные листья и сделали себе опоясание. В прошлый раз мы говорили, у меня вообще-то здесь есть 7 пунктов действия заблуждения. 7 пунктов действия заблуждения. В прошлый раз я вам дал на четверг первый пункт. И какой был этот пункт? Кто помнит? Заблуждение, лесть и обольщение действует всегда
тем, что заявляет, что кое-что знает, который другие не знают. То есть, лесть базирует свой аргумент. Заблуждение всегда основывается на какой-то, в кавычках, истина, на какое-то знание, которое остальные люди не знают. Поэтому мы читали это в Бытие 2 глава, 17 стих, где написано: а от дерева познания добра и зла, почему Бог запретил? То, что тебе не нужно знать, не ройся туда. Бог запретил есть только одно дерево. И это дерево под названием познание. Дерево познания. Не просто познание, но познание добра и зла. Или добра и зла. Дерево познания добра и зла. То есть Бог знает, что через желание человека открыть какой-то секрет, какое-то познание, что-то через дьявол так действует. Он обманывает и говорит: я тебе хочу дать что-то знать, которое от тебя скрывает сам Господь Бог. Бог говорит им: не кушайте это, а дьявол приходит и говорит: а ты понимаешь, почему он тебе говорит не кушай? Потому что он не хочет, чтобы вы знали. Потому что если вы будете знать, если вы его вкусите, это знание, вы станете такой, как он. Он не хочет, чтобы вы стали такой, как он. Он злой господин. Он злой лидер. А вот я, добряга такой, пришел. Тебе запрещаю, потому что тебе не хотел, чтобы ты знал. А я о тебе думаю. Ты не знаешь. Видишь, не знаешь. Он тебя скрывает. А я знаю. То есть дьявол вот так обманывает. Обманывает людей, чтобы они сказали: вот так. Нет, давай я попробую. А что же там? Дьявол, дух обольщения действует тем, что заявляет, что знает что-то, что люди не хотят, чтобы другие знали. Следующий дух. Я не буду останавливаться на это первый пункт, потому что мы очень подробно говорили об этом в четверг. Следующий пункт, как действует, следующий принцип, как действует дух обольщения. Дух обольщения всегда преподносит себя как боец за справедливость. Дух заблуждения всегда преподносит себя как ревнитель добра. Потому что это, он говорит: не сделай это, не вкуси с этого дерева познания добра и зла. И это конек дьявола. Дьявол всегда говорит, и дух обольщения всегда говорит: вот, мы за какую-то справедливость. Мы ищем какую-то сверхсправедливость. Вот, мы такие борцы за истину. Мы настолько хотим восторжествования истины, что вот мы в тебе откроем такое, которое добро. Мы борцы за добро, за справедливость, за добро. Как мы это видим в этой истории? Дьявол пришел к Еве и говорит ей: правда Бог вам сказал, не ешьте с этого дерева, и если ешьте, вы умрете. Они говорили: да, он говорит: если мы едим, умрем. Он говорит: нет, он не правду вам говорит. Вы не умрете. То есть он преподносит себе как добродетель. Вот дух заблуждения всегда преподносит себе как добродетель. Что он заботиться о твоем добро, о твоем какой-то благе, о справедливости какой-то. То есть это несправедливо, что он не хочет, чтобы вы знали. Слушай, Бог, который их создал, разве он не знает, что лучше для них? Конечно, Бог знает, что лучше для них. И Бог знает, что это познание зла, оно им не пригодится, оно им не выгодно, оно уничтожит их. Зачем тебе знал то, что тебя уничтожит? И Бог, говоря им: не пробуйте это, не лезьте туда, он знает, что если они будут туда лезть,
это на пользу не пойдет, это пользу не пойдет, это просто пойдет на то, чтобы уничтожать их. И Бог заботится, Бог настолько их любит, что Бог заботится о их будущности, о их сохранности. А этот говорит, ага, видишь, все-таки он тебя не открывает всю истину. Он же запретил, говорит, что нельзя. Видите, значит, он от вас что-то скрывает. Но умный человек, который имеет любовь истины, скажет, если он меня создал, если он мой творец, если он столько добра сделал для меня, если он меня хранил, он не ты меня создал, кто ты вообще для меня? Ну, кто ты вообще, что ты вдруг стал добрее, чем моего Творца, чем моего лидера, чем моего пастора? И если любит истину, он бы полюбил Господа вот так. Любви к Господу совершенной не было в сердце их. Потому что если ты смог даже себя допустить, что Бог чего-то скрывает от тебя, и что Господь несправедлив в тебе, это уже факт, это уже доказательство, что у такого проблема с сердцем. Вот и эта проблема с сердцем, это то, что дьявол всегда использует. Дьявол зацепился за эту проблему в сердце, и дьявол поймал Еву таким образом. Она смогла поверить в ложь. Она смогла поверить в обольщение это. Потому что она говорит, а вдруг действительно Бог чего-то открывает. Но кто ты, чтобы сомневаться в Боге? Кто ты, чтобы сомневаться в том, кто тебя создал? Дьявол пришел и говорит, правда, он вам говорит, что вам не есть от этого. Видите, он вам запрещает. Он скрывает от вас что-то. Видите, он не хочет, чтобы вы знали. А я знаю другую истину. Не умрете. Знаете, вы станете такой же, как он. Это он не хочет, чтобы вы... Он хочет обделить вас. Он не хочет, чтобы... Но человек, который умный, который и знает истину, и любит истину, скажет, слушай, до сих пор этот человек мне зло никакого не сделал. До сих пор он только мне добро делал. До сих пор он мне только правду говорит. До сих пор он меня только и защищал, оберегал. До сих пор я не видел ничего плохого. Почему именно ты должен знать что-то, что я не знаю? Почему именно ты должен знать, что он что-то скрывает от меня? Ты, что ты сделал для меня? Какое добро ты сделал? Покажи, давай. Есть человек, который думающий, и человек, который знает и любит истину, и скажет, хорошо, ты появился, новоявленный какой-то герой. Что ты сделал для меня? Хорошо, ты сделал то, 3 добра. А он сделал 1000 добра. Даже если это даже правда, что он что-то скрывает от меня, я лучше ему буду доверять. Значит, мне надо. Значит, мне не надо это знать. Если он это даже скрывает от меня, значит, он прав. Он мой лидер, он заботится обо мне, он ищет добра для меня и так далее. Это то, что я приводил такой пример в прошлый раз, в четверг. Это похоже на проблемы отцей и детей. Когда отцы говорят своему ребенку, да, своей дочери, своему сыну, и говорят, слушай, не встречайтесь до брака. Но не живите половой жизнью, не гуляйте. Говорит, что, ага. А потом кто-то из школы, да, одноклассники, или начинает говорить, а ты уже с мальчиком был? Или ты уже с девушкой? Нет, я еще не был. Ты не знаешь, ты теряешь. Не. Уже слишком вы портите мне микрофон, голос. Ты не знаешь, что ты теряешь. Все равно много. Меньше сделайте вибрации. Ты не знаешь, что ты теряешь. А я уже пробовала. У меня такой парень. У меня уже столько это сам. А потом ты начинаешь, молодежь начинает злиться на отца или на маму. Нет, я буду все равно это делать. Я скроюсь от них. Они не будут знать, как это они меня запрещают. Они не хотят моего счастья, наверное. Почему они не хотят, чтобы я это знала? Почему они не хотят? Они, наверное, меня не любят. Нет. Они как раз любят. Мы все взрослые уже через это прошли. И когда мы теперь уже говорим своим детям, они тоже самое думают, что
Нет, если это запрещается, значит, папа и мама что-то не хотят, чтобы я знал. Что-то скрывают от меня. Не, наоборот, если запрещают, значит, любят. Именно благодаря этой любви они от тебя сбережь и говорят тебе, что не надо. Это от любви, это не от того, что они вот скрывают что-то от тебя. Но дьявол, который тебя показывает, что он такой справедливый, что он такой у нас добряга такой, он как раз хочет тебя погубить. И те, которые послушались его совету, они уже наркоманами успели стать проститутками, алкоголиками, разводные и всякие беды жизни преследуют за ними, потому что они послушали, они изменились своим сомнением. Родители, которые 17 лет, допустим, или 10 лет воспитывали их, желали им всего доброго, и вдруг они начинают верить, что кто-то может чего-то желать лучшего для них, чем вот этого, который всю жизнь положил для них. Вот как работает дух обольщения. Во-первых, дух обольщения работает, утверждая в том, что ты что-то не знаешь. Ты что-то не знаешь. Вот я тебе расскажу. Претендует на познание. Потому что это дерево познания добра и зла. И познание. Следующее, как дух обольщения действует тем, что претендует на справедливость. Что вот как обманывают тебя. Вот они злые все. Они плохие. А вот я такой справедливый. Вот давай будем бороться за справедливость. Это то, как дьявол работает. Дух обольщения. Помните Авесолома? Это именно этот дух приступил к нему. Он видел людей, которые не могли попасть к царю, потому что, царь, все равно царь. Он занят, он не может всех принимать, он не успевает. И система не всегда работает совершенным. Нету совершенной системы. Чтобы получило всех принимать, всех решать проблемы, уделить всем внимание. И он, зная изнутри, дьявол как действует, изнутри, зная изъяны и несовершенства системы, стоит у дороги, подлавливает недовольных, которым не удалось получить ответы на свои вопросы. И начинает им говорить: видите, он вас не любит. Я же вам говорю, он вас не любит. Я же вам говорю, я знаю, что он не любит. Я его, после него, я его сын. Претендует на знание какой-то истины. А потом позиционирует, или как мы говорим? Позиционирует себя как борец за справедливость. Вот я за что, чтобы вас защищали. Вот я за справедливость. Вот я за вашу защиту. Позиционирует себя за защитника. И таким образом, представляете себе, ввел людей в такое заблуждение в Израиле, что он повел их на войну вообще против. А Библия говорит, что ищите мир со всеми людьми. Какой ты можешь быть добряга, какой ты можешь быть справедливый, когда ты идешь против, когда ты идешь на разделение. А Библия говорит, что остерегайтесь, убегайте от происходящего разделения. Вы сможете догадаться об их незаблуждении, потому что они всегда вас настраивают против чего-то. Они всегда настраивают вас против, и всегда толкают к разделению. Отойди оттуда, ищи оттуда. То есть вот это и есть подсказка нам, как я говорю в воскресенье, как кто попадает и как знать, что это заблуждение. Вот когда они вот так начинают делать, что вот так, отойди отсюда, вот мы тебя увозим. Вот так люди попадают в секту, вот так люди попадают в какие-то культы, вот как люди приходят потом к самоуничтожению. Это второй такой метод работы сатаны.
и духа обольщения. Третий способ, как дух обольщения работает. Третий принцип. Или сколько? Третий, да, третий принцип. Четвертый. А какой третий был? Ну, я думал, что это третий, я сейчас скажу. Первый стих, Бытие. Змей был хитрее всех зверей полевых, которые создал Господь Бог, и сказал змей жене, подлинно ли сказал Бог? Подлинно ли сказал Бог? Сомнение. Сомнение. Пишите себе, это следующий пункт, третий пункт. Дьявол всегда сеет сомнение, а Бог сеет веру. Дьявол сеет сомнение в то время, когда Бог сеет веру. Если кто-то приходит к вам с какой-то новостью, чтобы новость, которая качает, или как там? Колеблет вашу веру, и настроена на то, чтобы сбить вас строю, вот это уже подсказка. Я думаю, что после этой проповеди, если кто-то еще попадет под заблуждение, это уже настолько сам виноват, я не знаю, это уже дьявол конкретно взял, это человек уже все, это действительно сыновья погибели, как Иисус сказал, это уже никто не спасет. То есть, потому что дьявол приходит сомнение, он сеет эти слова. Подлинно ли сказал Бог? Это достаточно. Даже не надо больше говорить, не надо подробно ничего говорить. То, что он уже сказал, это оно уже посеяло в человеке сомнение. Подлинно ли сказал Бог? Тебе нужно тут же отреагировать против. Тут же протестовать. И тут же искоренить это сомнение и выбросить его себе. И прибежать, наоборот, к этому человеку, о котором сеют сомнения тебе. И сказать ему, вот что я слышал, вот это самое. Надо развеять тут же это сомнение. Если ты это не сделаешь, есть другой вариант. Это тогда семя сомнения, что-то у вас опять. Это семя сомнения, тогда остается у тебя, если ты тут же это не выбросил. Останется вот это семя сомнения, и оно начнет расти. Что-то у вас фонит, какой-то тонкий фон какой-то у вас там появляется. Наушники поставьте и послушайте сами. Короче, и он начинает прорастать. Это семя сомнения начинает прорастать. Потому что подлинно ли сказал Бог? Подлинно ли сказал Бог? Вот это подлинно ли? Действительно, может быть. И ты начинаешь сам копать в себе, в других. И это самое, и ты уже все, поехало и полетало. Это как я слышал, миссионеры вызывают людей из нашей церкви. И начинают им говорить такие вещи. Говорят, знаете ли вы, что этот Сандей, у него 3 квартиры в Киеве, допустим. Или дом за городом, такой большой дом. Слушай, а ты не думал? А ты не думал, что это твои деньги сделали это? Ты не думал, что он действительно вас дурит? Но человек, у кого голова есть за плечами, у которого имеет любовь к истине, скажет, если Бог меня привел к этому человеку, Бог меня спас через этого человека, этот человек, я был никто. Где вы были добродетели? Когда я умирал от алкоголя или от проблем, от депрессии, семейной ситуации. Где вы добродетели вот были, любовники мои, которые так меня любят? Где вы были, когда вот этот человек пришел в мою жизнь, сделал меня человеком? Теперь вы говорите нам его, что он плохой. Это вы хорошие. Но некоторые все равно кидаются на это, все равно попадаются.
Почему? Потому что нет любви к истине. Человек, у кого любви к истине, он подумает, он скажет, слушай, даже если это так, давай я посмотрю, что столько я получил от этого человека. Но даже если у него 3 квартиры или дом, откуда я должен знать, что у меня столько денег, что у меня даже денег на одной квартире нет. Как это он моими деньгами это сделал? Ну, то есть можно было бы знать, что он не заслуживает дом большой. Этот человек заслуживает 10 домов большой. Если человек имеет чистое сердце, он так думает. Но а вы, добродетели, это то, как змей хитрее, это хитрости. Но сомнения некоторые сеются таким образом. Кто из вас помнит эти все ситуации в декабре, январе, в интернете? Я потом в конце читал статьи, которые писали эти же люди в интернете. Они говорили, слушайте, мы все пишем, но мы уже не поняли, мы уже не помним, откуда вообще начался спор. Вообще, то есть, люди не помнят вообще, чего мы добиваемся. Ну, давайте вспомним. Так, чему вообще мы, откуда вообще это все началось, что мы хотим добиваться. А это уже не важно. Самое главное, драку лезть. А за что мы деремся? А это уже не имеет значения. Самое главное, дерись и все. Лишь бы драку, это самое, ворваться и все. И давай будем... А чего? За что мы... Дьявол вот так работает над простодушными, которые либо у них уже что-то в сердце неправильно, либо они такие наивные, толпа, психологи толпы и все. Я, допустим, смотрел, однажды меня пригласили на телевидение, на канал, на какой-то канал Останкино, по-моему, в Москве. Там была такая передача, ну, «Пусть говорят». И меня пригласили туда, на эту передачу. Не хочу это вот. Пускай мне чай сделать. Пригласили на эту передачу. И меня пустили, ну, это несколько лет тому назад. И там были специалисты, психологи, философы, разные люди. И люди, которые свидетельствовали, и хотели доказать, хотели меня вызвать при мне, и они уже подготовили весь зал. Весь зал наполнен людьми, которые хотели доказать, что это секта. Опасная секта, которую надо побыстрее уничтожить или закрыть. И там были также аудитории из известных людей российских, артистов и так далее. И когда меня не пустили, меня нету, я не мог себя защищать там. Но они показали какие-то кадры, ну, медленными, не знаю, как они показали, медленными, какие-то страшные. Они так накрутили, вроде бы меня показывают. Сейчас, вроде бы истина, вроде бы это он. Мои слова какие-то вырваны из контекста, вроде бы мои слова. Но так все это сделали, что такая агрессия появилась у людей, которые сидят, что одна из них интеллигентная, красивая такая. Она повелась. Это вся Россия так, к сожалению. Может не вся, но вот телевидение используют как инструмент манипуляции, обольщения, заблуждения, просто дурят народа. Я смотрю, у меня иногда есть российский канал, я вообще уже его не смотрю, потому что они только издеваются над своим же народом. Дурят людей так, что люди просто, которые не думают и не анализируют sobre эти ситуации, просто глотают все эти ерунду. И, короче, они так наговорили за 40 минут в этот день, что одна грамотная, народная актриса или какая-то заслуженная в России стала и сказала: вы что ж, куда тогда смотрят наши КГБ и наши спецслужбы? Такого человека же надо зарезать его, и все, кто к нему ходит, все, кто ходит в такие церкви, надо же ружье взять, порастрелять надо их все физически отстранить, уничтожить, под расстрел всех. Это вот
Люди настолько попадают по заблуждению, что добро, ведь на самом деле нету лучшего ничего, чем церкви вообще на свете, в мире вообще нет. Во всех странах, даже самые благополучные, уже не будем говорить за какой-то еле-еле дышащая Россия, а самые даже прогрессивные, и то ценят такие церкви. И считаю, что это самое большое приобретение вообще человека, найти Бога. Тут преподносят так, что уже хотели прямо с этого зала взять ружье, слава Богу, что меня там не было. Она так и говорит, по телевизору, в экране, говорит, что надо расстрелять. Это грамотные люди. И остальные люди так тоже говорят. Где они? Они же, надо их, они забывают, что они же граждане даже страны. Это же личности. Это чьи-то отец, чья-то мама. Это чьи-то детей. Это, я говорю, что, но их же много. 100 тысяч в Украине. Ну какая разница? Сталин же это сделал. Надо заслать их все и уничтожить в лагере куда-то. Только потому, что кто-то сказал. Вот как дьявол и дух обольщения. То есть эта программа, это был, и кто-то сидит дома и думает, это же журналисты говорят, это же умные люди, это же профессора сидят, это же психологи, эксперты, это же не могут придумать. Но вы не знаете, как дух обольщения работает. Дух обольщения найдет себе специалистов, какой хочешь. Дух обольщения сделает тебе экспертизы, какой хочешь. Дух обольщения найдут поддержки, свидетельства, каких людей хочешь. Дух обольщения – это страшный дух, не дай Бог. Поэтому, когда Бог дает нам покровительство, так покров, как церковь, или пастор, или Бог, или семья, иногда это самая лучшая защита для нас порой. Как мы можем знать, что, слушай, этот человек любил меня всегда. Этот человек всегда заботится обо мне. Эта церковь сделала столько для меня. Давай я буду от тебя прислушиваться. От тебя вторую сторону. Но дьявол, что он делает? Подлинно ли? Самое главное сомнение. И он так сделает это, чтобы ты не имел права, чтобы ты не имел возможности попадаться к источнику информации, чтобы выяснить, это правда? То ко мне пришел змей и сказал, что ты мне, Господь Бог, вокруг пальцев это самое водишь. Давай я тебя спрошу, как это на самом деле? Но дьявол говорит, нельзя к нему идти. Он тебя все равно тебя обдурит, он тебя все равно обманет, он тебя все равно убедит. Поэтому не надо к нему идти. Дьявол так работает. И на целую страну. Ну, я, допустим, смотрю, я не знаю, если кто-то когда-то из вас слышал, как говорят по телевизору за Америку, за американцев. При Советском Союзе, вы помните, мы же жили здесь, да? Как будто в Америке живут дикари одни, короче, западный какой-то, запад, ну, как это, злой запад, или как там называется? Дикий запад, вот, как будто темнокожие там. Их надо жалеть, над ними так издеваются. Буржуазии так над ними, буржуи так над ними издеваются. Американцы, это страшный народ. А кто теперь был в Америке, кто побывал от разу в Америке? Насколько правда наши информационные дурят, дух заблуждения может загипнотизировать всю страну. И система мира сего не заинтересована в правде. Вот сейчас, допустим, у нас на сайте мы повесили, где вообще-то где эти цитаты этих людей, которые мы читали в прошлый раз? С офиса, кто-нибудь, принесите мне с офиса цитаты этих великих людей, что они говорили о церкви. Кто-нибудь слышит меня там? Принесите мне министра юстиции и других цитатов, которые говорили. Короче, мы поместили эти цитаты у себя на сайте и на журнале, корреспондент. Там есть корреспондент, такой журнал. Вы знаете, что
кто-то, какие-то хакеры нашлись, которые убрали, стерли вообще все эти информации. Они стерли эти все информации с этого, с интернета, блоги этого корреспондента. Все то, что было написано правду о Луценко. То, что мы говорили о Луценко. И то, что великие люди начали говорить, и мы поместили у себя на сайте много таких статей. Вы знаете, что сейчас сделали? Вообще развалили нам сайт. Влезли в наши, 2 дня вчера, влезли в наши компьютеры, в наши провайдеры и вообще развалили сайт. Вообще, ты не мог никакую информацию читать. Что это? Дьявол и система. Вот это все, это проповедь, это страшное оружие против дьявола. Потому что истина – это то, что больше всего боится сатана, то, что больше всего боится это мир, царь мира сего. Истина – это самое главное наше оружие. В четверг я об этом говорю. Что если ложь есть самое главное оружие сатаны, то наше самое главное оружие – это истина. Вот здесь заместитель главы секретариата президента Украины Игорь Попов говорит, что он возмущен действиями министра МВД Луценко в отношении к пастору Сандею. Четырежды генеральный прокурор Украины Святослав Пискун говорит, что Луценко нарушает Конституцию в отношении пастора Сандея. Министр юстиции Украины, как его там, Онищенко, говорит о том, что это беззаконие, то, что МВД сейчас делает против пастора Сандея. И так далее, и так далее. И однопартиец даже его. И когда мы все это обнаружили, и распечатали по интернету, вообще развалили, они даже не побоялись, даже не пожалели, они только из-за этого, а там информации, там других очень много, они не пожалели, что другие вещи там, они взяли, потому что истина, самое главное наше оружие, а ложь, самое главное оружие дьявола. Не заинтересован никто в истине вообще. И когда ты начинаешь так смело говорить истину, они тебя хотят устранить. Но даже если меня убьют, я надеюсь, что останется тысячи, которые будут продолжать говорить истину. И мы освободим все равно эту страну от иго, лжи и обмана. Дух обольщения – это самая страшная вещь. В эти все вещи, которые с нами происходят, это же российский след мы нашли. Оказывается, это Россия заказала там у наших политиков и все. И когда ты начинаешь говорить истину, они хотят, чтобы Украине, они сказали, Украину не взять, пока не остановишь протестантское движение. Потому что народ ударился протестантизм. Это американцы прислали Сандея, чтобы одурманить людей протестантскую веру. Надо остановить эту церковь. Пока ты его не остановит, Украину не вернем. Поэтому такая борьба. И какие-то недалекие глупцы наши, которые из этой церкви, не зная ничего, слепые, берут вооружение, то, что им раскинули, и начинают распространить это, уничтожая себя при этом, не зная, что они уничтожают. Короче, я уже сказал, что я расскажу все, когда все закончится. То есть я себе начинаю раньше времени. Давайте подождем, когда все закончится, Короче, дьявол вот так работает. Следующий пункт, 4-й пункт. Дьявол приходит как ангел света. Дух обольщения приходит как ангел света. 2 Коринфянам 11, 14 стих. 2 Коринфянам 11, 14 стих. Дьявол не приходит тебе сказать о последствиях его обмана. Дьявол не говорит истину о последствиях его обмана. Дьявол, наоборот, говорит, как будто он тебе хочет помочь. Как ангел света, что нет, я хороший, нет, я, это я просто, нет, я хороший.
Я желаю тебе всего хорошего, я только ради тебя и все. Это то, что дьявол здесь сделал. Подлинно ли сказал Бог? И сказал змей жене, не подлинно ли сказал Бог, не ешьте ни от какого дерева в раю. И сказала жена змею, плоды с дерев мы можем есть. Только плодов дерева, которые среди рая, сказал Бог, не ешьте. Не ешьте их и не прикасайтесь к ним, чтобы вам не умереть. И сказал змей жене, нет, не умрете, нет. Я знаю, я ваш защитник. Он приходит как ангел света. Люди, которые приносят обольщение в жизнь людей, всегда начинают говорить, как будто они действительно за тебя. Как добрые люди. Они через доброту, защитники. Но на самом деле это дьявол так приходит. Считайте это стих. И неудивительно, потому что сам сатана принимает вид ангела света. Неудивительно, что люди попадают под обольщение. Неудивительно, что такие дьявол вот так ловит людей. Неудивительно. Почему не удивительно? Потому что если бы дьявол пришел, что я дьявол пришел, дьявол приходит как ангел света. Как ангел света. Поэтому неудивительно, что люди попадают под это. Дьявол приходит как ангел света. Я не знаю, вы считаете наши статьи, наши интернеты или наши страницы или не считаете? Но если, дай Бог, нам удастся восстановить это интернет, наш сервер, так вам всем придется сделать себе копии этих всех цитаты, потому что дьявол не хочет, чтобы вы знали, что творится. И эти все статьи надо считать, которые у нас пишутся на сайте, чтобы знать истину, чтобы не жить в этом обмане. Следующий пункт, как дьявол работает, способ действия духа обольщения. Дьявол всегда базирует, дух обольщения всегда базирует свой аргумент на определенной информации. На определенной знании, которое говорит, что желание какой-то распознать какую-то информацию, знание. Там Бытие, которое мы читали, 3 глава, 6 стих. Посмотрим, почему женщина упала в этот грех. Жена упала в этот грех, Ева. 6 стих. И увидела жена, что дерево хорошо для пищи, и что она приятна для глаз, и вожделенна, потому что дает знание. Потому что что дает? Дает знание. Он же сказал мне. Никто это мне не сказал. Он же сказал мне что. Вот тайну, которую никто не знает. Он же раскрыл, он же сказал мне это. Он же желает, что ему от меня? Что ему от меня? Он же ничего не хочет от меня. Он просто хочет мне помочь и все. Вот как дьявол работает. Она решила попробовать. Она пошла на это обольщение, потому что она очень хотела, потому что она ищет какое-то эксклюзивное знание. Но истина заключается в том, вот этот пункт сейчас я говорю, что это не полная истина. Дьявол никогда не использует полную истину или полное знание. Он дает только часть информации, часть знания. И напишите себе, такая поговорка есть английская, что half a truth is dangerous. Как бы половина истины всегда опасна. Опасно всегда, пол истины всегда опасно. И вообще-то другое пословица говорит, что пол истины это абсолютная ложь. В конце концов, когда ты разберешься, и когда ты получишь полную картину, ты обнаруживаешь, что то, что тебе говорили, когда все, картина уже поясняется, что это вообще полная ложь.
Полуистина не только опасна, она еще и в конце концов оказывается абсолютная ложь. Оказывается абсолютная ложь. Я в четверг говорил за один из этих пунктов, который дьявол сейчас использовал очень сильно, чтобы многие христиане, церкви наши обольщать. Вот такой вариант дьявол сейчас распространяет. Что якобы пастор Сандей послал каких-то в King's Capital, как там, да, ну, специалистов каких-то, которые, финансистов, которые пошли туда и собрали деньги и поделили с пастором. Во-первых, если у кого-то чистое сердце, он бы подумал, что я знаю пастора Сандей. Пастор Сандей способен на такое, чтобы поделить, собрать. Я лично в диве от того, что кто-то мог вообще в это поверить. Вообще. Ну, что на свете есть кто-то, кто мог вообще в это поверить. Потому что, ну, есть разные люди, есть природа разная. Ты говоришь, что этот человек, да, может украсть. Но вот это, даже будешь ему сунуть в рот, все равно не возьмет. Вот это такой вариант. Следующий вариант, это я, пастор Сандей. Потому что я, наоборот, только отдаю себя и даю больше, чем даже надо. И... Вот, короче, вот так. Но я-то знаю истину, что на самом деле произошло. Когда все это закончится, и я расскажу то, что на самом деле было, все люди, наверное, скажут и поймут, что вам захочется расстрелять те, которые распространили такие. Захочется просто их под расстрел взять. Что как люди могут кощунство до такого дойти? Потому что дьявол вот так делает. Вроде бы я что-то знаю, какую-то истину мы вам сейчас дадим. Но когда полная истина появляется, ты начинаешь понимать, что это не только опасно, но пол истины – это полная ложь. Это полная ложь. Пол истины – это полная ложь. Это то, что дьявол здесь делает. Но люди, которые не думают, как вот эта Ева, она даже не пошла к Богу, чтобы вывести вторую сторону. Она поверила это все и решила попробовать. И попалась. Следующий пункт, как дух заблуждения действует. Это вообще интересно. Здесь дьявол или дух обольщения всегда закрывает твои глаза от последствий. От последствий той информации, которую тебе он дает, той помощи, которую он тебе предлагает. Вот, допустим, он здесь сказал, дьявол здесь сказал жене, говорит, нет, жена сказала, что он сказал нам, не есть из дерева познания добра и зла, потому что если съедим, умрем. И что дьявол сделает? Говорит, нет, не умрете. То есть он смягчает последствия того, что он делает. Ну, он смягчает его. Нет, это не так страшно. Нет. Вот, допустим, один брат мне говорит на дне, или вчера, или позавчера, говорит, вот ты говоришь на пастора такой, а ты знаешь Слово Божие, что Слово Божие говорит, что не прикасайтесь к помазаннику, потому что, я наказываю так. Он говорит, нет, это не страшно, это ничего не будет. То есть дьявол всегда вот так делает. То есть дьявол тебя закрывает глаза на последствия. А потом, что обнаружилось, этот человек, который говорит, ничего страшного, что я так говорю. Потом попал в такую проблему, сорвался, начал колоться, потому что поверил в какую-то нелепую слух. То я говорю, я найду другую церковь, и не мог найти церковь, потому что человек, который здесь уже был посольство Божие, кто ищет Бога на самом деле, найти ему какую-то церковь, где он найдет такую же, это будет тяжело очень. Короче, и ходит по всем церкви, за 2 недели уже успел упасть, уже все. Потому что дьявол закрывает глаза, чтобы ты не знал, какое последствие будет. Чтобы ты не знал, какое последствие. Хорошо, даже если кто-то что-то неправильно делал, зачем тебе повторять
Зачем тебе тоже приступить к закону? Зачем тебе тоже нарушать заповеди? Зачем? Хорошо, он неправильно делал. Но это не оправдание, чтобы я тоже начинал неправильно что-то делать. Это как Ева здесь. Хорошо, Бог неправильно сказал, что хорошо, он меня обманул, он не дал мне всю информацию. Да, он не хочет, чтобы я стал. Но зачем мне пойти в непослушание? Зачем мне пойти против? Зачем мне пойти против? Но человек, который имеет истины, только может так говорить. Что нет, я настолько люблю истины, что хорошо, пускай он нарушает, но я не буду нарушать. Но когда нет такой любви к истине, ты говоришь, он нарушает, значит я тоже пойду нарушу. И тогда ты начинаешь пожинать такие последствия. Он сказал, они не умрут, но Бог был прав. Они так и умерли все-таки. Потому что Бог знал больше, чем сатана. Сатана все-таки просто дурил. Следующий пункт. Это я вам сказал 7, но я уже больше 7 даю вам, да? Это уже 7. Ну, 8, по-моему. Все равно я вам дам больше, чем 7. Следующий пункт. Пятый стих написано. Но знает Бог, ну хитренький дьявол, но знает Бог, что в день, в который вы вкусите их, откроются глаза ваши, видите, и вы будете как боги, знающие добро и зло. На что дьявол играет? На что дух обольщения играет? Дух обольщения тебе говорит, но он тебе, чтобы ты принял эту информацию, чтобы ты поверил в эту ложь, потому что, и он преподносит тебе так, чтобы ты стал праведнее в твоих глазах, чтобы ты стал лучше в твоих глазах. Он сказал, что ты станешь знать, ты начнешь знать то, что ты не знал раньше, ты станешь лучше. Если я смогу указать на ошибки пастора Геннадия, что он такой, это делает меня, мои глаза лучше, что он все-таки грешный человек, или как, погрешимый человек, или как, какое слово я ищу другое. Он все-таки человек, который способен грешить, который несовершенный. Он все-таки грешный человек. Он такой несовершенный. Значит, хоть я так не поступаю, хотя бы я такое не делаю. Я тоже, конечно, несовершенный, но я так не делаю. Дьявол, дух обольщения, всегда показывает на то, чтобы ты шел, чтобы ты что-то, поверил в ложь, чтобы твой статус как бы увеличить, чтобы твой имидж сделать тебя лучше, чтобы создать тебе фальшивый обман о себе, что ты, вот я борюсь за справедливость, вот я за истину, я же за истину, нет, я за правду, вот как герой Матросов, или как его зовут, Павлик Матросов, или как его зовут, как? Морозов, Павлик, я не хочу обижать ветеранов, но вот это Павлик Морозов, не он дал информацию, предал своих родных, своих родителей, да, ради идеи партии. И это самое. И это стало в стране, как дух заблуждения работает. Это герой. Но это нельзя, это не герой. Предательство родных, предательство родного отца, родной матери, которые родили тебя, насли тебе 9 месяцев, пролили на тебе кровь. Потом страна все восторжествовать, это как, вот он, вот герой, борец за правду, вот пример подражать, вот какой. И этот дух Павлика Морозова еще ходит по нашей стране до сих пор. Предательство людей, чтобы себя показать. И на этом строили целую доктрину. Ты тоже предавай ради страны,
ради идей, ради правды какой-то, своя правда. Но Евангелие, истина говорит об обратном. Не поднимай руку на отца и матери, но посчитай отца и мать твой. Как бы они ни были, какие бы... Вот это любовь истины говорит. Нет, я не предам. Тем более, люди, которые меня воспитали, поднимали меня, которые сделали стол для меня, не предам, не стану предателем. Даже ради какой-то идеи заоблачной. И этот дух еще идет в нашей стране до сих пор. И никто об этом не говорит, потому что это же ради блага, якобы в кавычках. Нет, это коммунистическая была доктрина, это не евангельская. Нам все-таки надо придерживаться к истине евангельской, потому что коммунизм приходит и уходит. Но Бог, его истина, его стандарт, что нет предательства. Предательство не может быть славное дело. Оно есть истина всегда. Но когда люди хотят получить медали какие-то, погоны, люди хотят получить признание, люди хотят получить, что вот я лучше, чем я. Он что говорит им? Что дьявол говорит им? Ты начнешь видеть, ваши глаза откроются. Ты будешь очки зарабатывать. Но очки нельзя зарабатывать через указание пальца. Очки нельзя зарабатывать через предательство других. Очки нельзя зарабатывать через тем, что ты бросаешь камни на твоего добродетеля. Представьте себе, были такие случаи. Человек, его искали убить, этого человека, да? Мне рассказывали просто... Но пастор Петр наш, который с инвалидами работает. Здесь, он из Донецкой области. Недавно приехал в Киев, его бандиты искали убить, потому что он долг, залез в долг. И его взял, приютил здесь дома, инвалид один, пожилой человек. 2 месяца он жил за счет этого инвалида, кормился от него и так далее. И потом, когда нужно было, он просто однажды пришел, и сказали тому инвалиду: слушай, у меня не нужно там что-то закрывать, я соберу магнитофон твой, соберу твои деньги. Короче, твоего он организовал, чтобы приехать, чтобы люди какие-то пришли и обворовали этого человека, еще его убить. То есть, что это значит? Нельзя, потому что он очень себе закрыть свои долги, свои обязательства. Нельзя из-за того, что ты хочешь стать лучшим или выглядеть хорошо, люди, которые благодетели твои, люди, которые тебе творили добро, даже если они где-то даже несовершенны, ты сам несовершенный, между прочим, но нельзя твои благотворители предать, чтобы себя закрыть, это самое, или свои очки заработать. Вот этот дух надо искоренить нашего общества. И я настолько счастлив, что все-таки я прикоснулся с этим, что я столкнулся с этой проблемой, плотную, благодаря этому кинскевителю проблемы. Я не знал этого всего, потому что я жил в своем мире, в церкви и так далее. Я не видел, что в нашем народе, в нашей стране, в нашей культуре еще есть этот дух бродит. И что это творится каждый день, происходит это каждый день. И Бог позволил, чтобы я столкнулся с этим, чтобы мы могли начинать это искоренить через истину, через проповеди. Понимаете или нет? Потому что заблуждение еще живет, некоторые заблуждения в людях. Даже внутри некоторые из нас есть некоторые вещи, которые есть заблуждения, от которых надо просто сознательно отказываться. Призрак гонит по... Призрак коммунизма гонит по стране. Следующий пункт, 8. То есть предыдущий, это дух заблуждения создает тебе впечатление, чтобы ты поднимаешь, он работает на твое эго, что ты будешь лучше, чем вот других. Следующий
пункт, последний пункт. Дух, может быть, я это уже говорил, я не знаю. Но дух заблуждения работает так. Показывая на то, что кто-то другой хуже. То есть, или говорил, что он хуже, вот он плохой. Вот он плохой, а ты не должен быть с ним, потому что он плохой. То есть, показывая на худшую сторону людей. И говорит, и тем самым обманывает тебя идти против других людей. Настраивая против других людей, обманом, что это человек хуже или плохой. Я не знаю, сказал или не сказал. Но, как бы это ни было, друзья мои, в любом случае, дух обольщения не цепляет всех подряд. Дух обольщения цепляет только людей, у кого какой-то корость в сердце. Либо корость, либо нечистота, либо какая-то неправда, или либо какая-то любовь к какому-то греху. Какое-то что-то в сердце не то. У нету абсолютной любви к истине. Как мы это докажем в случае с Евой? Посмотрите 5 стих. 5-6 стих. Я это докажу. Но знает Бог, что в день, в который вы вкусите и откроются глаза ваши, значит, она хотела что-то иметь, которое якобы Бог скрывает от них. Корость. О, я вкушу, что со мной будет, что я получу от этого. Если бы дьявол не обещал ничего, она бы не поверили. Но дьявол обещал, что глаза откроются, вы что-то начнете видеть, то, что вы раньше не видели. Корость. Раз я что-то увижу, раз что-то получу от этого, тогда пойду на это предательство. И вы будете как боги. Видите? Как боги. Я еще стану как он? Еще стану как Бог? Давай побыстрее. И зачастую, вот это последний пункт, который я это сказал. Это я по-другому могу его сформировать. Дьявол всегда говорит, слушай, ты же думаешь, что он Бог? Какой он Бог? Ты тоже станешь, я тебе расскажу такую историю, что ты поймешь, что ты не хуже него. Ты тоже Бог. Вы понимаете, что я говорю? Вкусите и станьте как Бог. Допустим, это твой лидер. А я тебе сейчас за него такую расскажу. Ты поймешь, он тоже такой человек, как ты. И вы увидите по интернету эти все статьи, так и говорили, что... И пошло потом движение. Пастор Генри мне это рассказал, я даже не заметил. Что пастор Генри говорит, что он заметил, что по интернету начали все верующие, откуда... перестать уважать пасторей. Какой пастор? Какой? Все такие грешные. Они тоже ошибаются. Это все. То есть, я тоже Бог. Какой он пастор? Зачем я должен ему слушаться? Зачем я должен слушаться? Он тоже грешный. Он тоже может ошибаться. Но кто не знал, что он может ошибаться? Но это не значит, чтобы... Это не говорит о том, что ты должен стать хамствовать. Ты должен не... посчитать Слово Божьему. Ладно, он может ошибаться, но Бог тебе говорит, посчитай старшего, посчитай всякую власть. Будьте покорны выше властей. Но это только человек, у кого любовь к истине, может вот так сказать. Что нет, все-таки, пускай он ошибается, но мое отношение должно быть такое. Но и мне пастор Генри говорит, что такой беспредел начался. Что по интернету все начали говорить, какая разница, вообще, зачем вообще ходить в церковь? Я вообще дома буду сидеть. Теряется авторитет.
Потому что это тоже дьявол, дух заблуждения так очень. Он уже, чтобы ты, я тебе такое расскажу. Ты увидишь его тайну, ты увидишь его секреты. Ты поймешь, что он вообще никакой. Он еще хуже тебе. Что ты тоже Бог. Именно люди кидаются на это, люди попадают в заблуждение, потому что они действительно хотят быть боги маленькие. Он Бог, я тоже не хуже. Это дух Люцифера, который показывает на изъяны другие, чтобы себя не за счет твоих достоинств поняться, а на счет уничтожения других. Не за счет того, что ты сделал, а за счет опускания других людей. И увидела жена, что дерево хорошо для пищи. И видите, хорошо для пищи. Хорошо для пищи. Это о чем говорит? Это говорит о користи. О користи. О користи. Хорошо для пищи. Действительно. Рассмотри. Хорошо. Есть что взять. Користь. Заблуждение, дух, обольщение, заблуждение. Просто простых людей, чистых людей никогда не ловит. Мне один человек, я перед служением встречался с одной девушкой, и она мне говорит: пастор, вам не надо людей удерживать в церкви, потому что вы удерживаете их, и они будут продолжать создавать эти проблемы. Пускай, а я говорил же об этом в прошлое воскресенье, что Бог сам запускает дух обольщения. И если кто-то есть обольщенный здесь, все равно по-своему будет воспринимать это. Все равно он будет обольщенный. Вот, допустим, кто-то мне говорит: это пастор считает эти проповеди, потому что, как они сказали, сейчас, потому что... это пастор считает эти проповеди, чтобы манипулировать людей. Чтобы люди, остались в церкви с ним. Чтобы люди, короче, у них настолько уже помраченный разум, что есть, короче, Горбатова никто не, как это, могила исправит. Это такой случай, как говорят, что Горбатова только могила исправит. Вместо того, чтобы он подумал, принял истину и покаялся, бежал на алтаре, покаялся и начал просить весь мир: помогите мне прийти в покаяние. Сердце уже ожесточило до такой степени, что начинает говорить: то есть кто-то другой виноват, только не я. Кто-то другой плохой, только не я. Кто-то другой ошибается, только не я. Потому что дьявол цепляется за сердце, что не так в сердце. Увидела жена, что дерево хорошо для пищи, и что она приятна для глаз. Когда человек ищет только своего, приятно для глаз, хорошо для пищи. Себе, я, мое и мне. Я, мое и мне. Я, мое и мне. Себе. Себе. Это хорошо для себя. Ищет своего, не Христовое, не Царство Божие ищет, не Бога ищет. Вот такие люди попадают под это обольщение. Простые люди, чистые люди не попадают. Я хочу, я не хочу, чтобы меня обманули. Я не хочу, чтобы что-то было скрыто от меня. Я, не, мое, моя. И что она приятна для глаз и вожделенна, потому что дает знание, и взяла плодов его и ела. И дала также мужу своему, и он ел. Давайте преклоним голову, попросим Бога, чтобы Он поработал над нашими сердцами. И чтобы Он искоренил от нас всякого духа за обольщение, всякого духа заблуждения, всякой лести. И чтобы Он дал нам победу над всяким духом обмана.
Господи, в имени Иисуса, мы запрещаем духа обмана, мы запрещаем духа лести, мы запрещаем духа обольщения, мы запрещаем духа заблуждения, который действует против народа Твоего в это последнее время. И мы провозглашаем, Господь, защиты крови Иисуса, чтобы эта защита, Господь, пришла к разуму, сердцу, дух и душа всех Твоих детей. Господь, сбереги нас, Господь. Спаси нас от всякого обмана дьявола, от всякого заблуждения в семье нашей, в наших домах, в наших ситуациях, в наших служениях. Господь, очисти наш разум Твоей кровью. Очисти наше сердце, наши мысли. И делай нас, Господь, влюбиться, Боже, в истине. Повесь, Господь, наши чувства любви к истине. Дай нам утвердиться в Тебе, Боже, во имя Иисуса Христа. Весь народ Божий скажет. Ну что ж, если кто-то, кто хочет что-то сказать, может быть важное, или подтверждение нашей проповеди сегодня, или только по теме, и кто не успел, то опоздал. Микрофон где-то там же у вас был. Я хочу сказать по теме то, что кто вошел в Церковь Посольства Божие, как в семью, то тогда будет думать о том, что вы в семье, это ваши родные. Нет, это уже Нет, finish. Только 4, которые пришли вовремя. И кто и как вас обольщает, чтобы вырвать из этой семьи. Суд у меня был такой пример. Раньше, еще давно, я жила с мужем, и у него много было друзей. И одного друга жена недовольна была своим мужем. Она пришла ко мне домой и начала тише в зале. Меня обольщать тем, что так как она была недовольна своим мужем, она начала наговаривать мне на моего мужа. И вы знаете, я поверила вначале, но потом пришел мой муж, мы с ним разобрались, и слава Богу, что этот горький корень не вошел в мою жизнь. И получилось так, что когда она пожаловалась своему мужу про моего, он потом на работе сказал моему мужу, он говорит, пришла жена и говорит, слушай, твой такой-то, такой-то меня даже выставил за дверь, потому что он был неправ. И муж ее родной ей говорит, кто выставил тебя? Горовой? Тогда ты лгала, а он прав, потому что я своего друга знаю. Никогда не давайте никому наговаривать на пастыря и на свою семью. Спасибо. Ко мне в четверг принесли какие-то письма, которые Шидловский рассылает Сергей Шидловский опять рассылает по членам, просит деньги на его конференции, какое-то пробуждение. Поэтому, если кто-то получает эти письма, мы приняли решение такое в духовном совете, вам что нужно делать? Надо просто взять и написать письмо обратно на этот адрес, что, пожалуйста, прошу больше мне не написать. Потому что я член Церкви Посольства Божия, и вы сказали, что мы секта, мы не церковь, поэтому мы не хотим вам давать пожертвования, мы не идем в вашу конференцию. Вычеркните мое имя с вашей базы данных. Поэтому, кто получает такие письма, надо отписать их, чтобы вам не продолжало идти такие письма. Потому что это искушение тоже, это тоже обольщение. Однажды ты говоришь, я не буду писать, я все равно не пойду. Но однажды попадет к тебе дома, может быть муж или жена, или кто-то, или ты даже случайно говоришь, я попробую, или посмотрю, что там. Поэтому надо сразу действовать, как вам сейчас говорят. Надо написать, тут же ответить, говорить, что все, больше мне не писать, все. Вы знаете, церковь, есть такая пословица, хочешь узнать человека, поставь его начальником или сделай ситуацию. Так и у нас. Вы знаете, дух обольщения очень сильно действует. Мне говорят с других церквей, там, видно, это идет разговор, не ходите к пастору Сандею, наберись ума, бо у тебя его уже нет, понимаете? Потому что пастор, это он тут перед вами тюти-пути. А вы знаете, какой он на самом деле? Он такой мафиозный пастор у нас, оказывается.
что Он вас уроет. Он вам такое устроит, что вы узнаете. Он вас действительно обольщает. А говорю, а как это так можно говорить на человека, когда ты его не знаешь? Если ты считаешь, что он такой, приди и спроси его. Я общаюсь... Дело в том, очень просто. Надо так и сказать, как мы сказали на слове. Когда я нуждался, умирал, где вы были добрые деятели? Да, а я и говорю, То как? есть, почему именно, если он мафиозник, значит он через этого мафиозника Бог меня и спас. Да, Значит, это мафиозник добрее вас. Да, совершенно верно, да. Понимаете, поэтому я сказал, ничего, кто наговаривает на пастора, кидает вверх камень, а потом он падает ему на голову, этому человеку. Так что не пройдет это у нас в церкви. Спасибо. Спасибо. Пастор, я хочу то, что я не сделала на годовщине, просто Бог мне говорил. Я хочу покаяться за всех неблагодарных людей на Украине, вы знаете, потому что один пришел просто благодарный к Иисусу. То, что через вас Бог сделал для меня. И теперь я хочу ситуацию, которая просто вчера произошла со мной. Вы знаете, то есть просто я позвонила человеку конкретно по объявлению, там было написано: стрижка 25 гривен. И я решила сэкономить. А просто вас, это тоже определенный дух заблуждения, понимаете, не обольщайтесь, что если вы что-то сэкономите, там какие-то 20 гривен или что-то, понимаете, потом дороже заплатите. Я вам серьезно говорю, вы знаете, обойдется дороже, да? Мы настолько привыкли на шару или подешевле. Слушайте, заплатите эти 50 или там сколько нужно, потому что, вы знаете, я слушала этого человека, я ему дала данные, говорю, послушайте, 8 часов, чтобы вы были у меня, мне нужно сделать, и послушайте, что он мне потом сказал, мне позвонил и говорит: у вас какие-то проблемы с молодым человеком, женщиной? Я просто поняла, понимаете, что это за человек. Просто вам хочу сказать, что если эти люди, которые, я даже не помню, где это, я просто много чего беру, какой информации, не пытайтесь сэкономить, не пытайтесь слушать каких-то людей, которые пытаются вам что-то навязать. Даже в церкви, я не говорю о всех братьях, но есть братья, которые лукавые, понимаете, и сестры такие же есть. Просто не слушайте этих духов обольщения. Просто ему сказала: прощайте, и все, понимаете, и выключила телефон. Слава тебе, Господь. Добрый день, дорогая церковь. Все помните о том, что в 80-м году была Олимпиада в Москве. И вот многие из нас служили в Москве, то есть я беру из себя. Мы не только охраняли Олимпиаду, но нас и забрасывали в Афганистан. Я служил в 9-й роте спецназ, и мы выполняли операцию, мы освобождали тех ребят, которые были в плену и которые были в захвате. Так вот, перед тем, когда нас забрасывали в Афганистан, нас предупреждали, нам говорили о том, чтобы мы не обольщались на все те шмотки, которые еще не были у нас в Союзе. Я имею в виду видеокамеры, магнитофоны и все остальное. А те ребята, которые были просто-напросто гнилые душой, они переходили на сторону душманов. Они переходили, они потом брали оружие и они убивали. Они шли против нас. И второе, что хотел сказать. Пастор еще не знает то, что сказал Пискун. А Пискун сказал так, я просто дополню пастыря. Если бы я на сегодняшний день был министром юстиции, я бы добился бы в Верховной Раде, чтобы Луценко лишили всех званий, и я бы его привлек к уголовной ответственности. Это 100% информация. Дорогая церковь, я вам говорю это 100%, потому что я лично это слышал. И так как я, помимо того, что я являюсь нештатным корреспондентом газеты «Киевские ведомости», я еще являюсь фотокорреспондентом Главного управления МВД Украины. Все, будьте благословенны. Но по поводу Луценко, микрофон сюда. По поводу Луценко, некоторые, я слышал, что некоторые наши братья и сестры радуются от того, что его надели ему наручники и хотят его посадить и так далее, или снимать. Вы знаете, мы не радуемся, когда что-то плохое происходит с нашими противниками. Это не есть крестовая позиция, это не есть крестовое сердце. Если даже если за их зло Бог наказывает, это между ними и Богом. Но мы благословляем, наша позиция одна. Мы благословляем не только христиане, благословляем Шедловского, Софию или кто еще там, Рика Рейнера, Сауловича.
мы благословляем и мы молимся за всех, кто притесняет, злословит нас. И за Лусенко тоже мы молимся, и за нашу милицию тоже мы молимся. И мы не желаем, чтобы зло пришло к ним. Хотя мы знаем, что Бог есть Бог справедливости, что Он все поставит на свое место, свое время. Если надо, Он накажет, если что-то надо. Но вот все наказания Его, оно должно привести к либо покаянию, либо обдумыванию и так далее, к изменению людей. Но это все равно не мы судья. Бог судит, Бог решает. Поэтому мы отдаем Богу возможность отомститься за нас, Его мщение, а мы просто благословляем людей. Вы поняли, да? Благословляем. Мы не проклинаем, мы не молимся против никого, мы благословляем людей. Это позиция, принципиальная позиция моя. И я хочу, чтобы мы это включили во все наши молитвы, ночные и так далее. Я это много раз уже говорил и еще раз говорю. Я не знаю, кто сейчас ответственен, нету здесь пастора Армена, или кто ответственен за ночные молитвы. Надо, кто-то может передать ему, или кто там ответственен за эти ночные молитвы. Надо обязательно включить в эти молитвы наши все противников, наши все ненавистников. И молиться за благосостояние их, за благополучие, за Божье благословение для них. А также молиться за других церквей также. Нужно молиться за других церквей, все, которые пишут против и так далее, все равно надо благословлять. Этим мы стоим выше. То есть мы не должны позволить, чтобы кто-то нас отпустил на их уровне, или на уровне, который ниже, чем где мы стоим. Мы стоим выше в достоинстве, во Христе Иисусе, за истину. И мы знаем, что таким образом истина тогда, в конце концов, восторжествует. И тогда Бог сможет вступиться за нас. Но если мы будем сами искать отмщение, или будем сами поступать как они, тогда как мы лучше? Как мы лучше? Тогда Бог должен с нами тоже разбираться. Между прочим, написано, благословляющий вас, я благословлю, проклинающий вас, прокляну. То есть, если мы начнем тоже их проклинать, Бог проклянет нас. Но если мы благословим их, Бог благословит нас. То есть, наше призвание не проклинать, а благословлять по-любому. Что бы они ни делали против нас, как бы нам ни было больно, все равно стоим на позиции достоинства, на позиции Евангелия, благословляем те, которые ненавидят нас. Окей? Договорились? Давайте станем. Господь, мы молимся за эти нужды, запрещаем всякие проблемы, всякие неустройства, постанавливаем исцеление, освобождение, свободу, крепость каждому человеку. Восполни все эти нужды, Господь, во имя Иисуса Христа. Господь, мы также молимся за наших братьев и сестер, за все присутствующие сегодня. Господь, именем Иисуса, пускай Твоя благодать покрывает всех нас. Пусть, Господь, Твоя рука сопровождает нас откуда, куда мы идем, куда бы мы ни пошли сегодня, иди впереди нас, Господь. Мы запрещаем всякие дела дьявола, Господь, всякие намерения ада против нас, мы приостанавливаем и уничтожаем все наезды, все атаки именем Иисуса Христа. Постанавливаем Божье благоволение на дом, на работу, на служение, на все наши дела, на все наши шаги. Именем Иисуса, Господь, сопровождай нас Твоим миром, Твоим покоем, Твоей милостью. Именем Иисуса Христа, пусть, Господь, Твоя благоволение и утверждает нас, иди впереди и сзади нас, во всех наших делах, во что бы мы не положили руку, Господь, пусть Твое благословение придет на них. Во имя Иисуса Христа. И весь народ Божий скажет.